Сергій Сухомлин прокоментував відмову депутатів звільнити його з посади за власним бажанням. За словами першого заступника Житомирського міського голови, таке рішення є в першу чергу політичним. Під час сесії міської ради, на якій розглядали питання звільнення Сухомлина з посади, секретар міськради Любов Цимбалюк повідомила, що саме він відповідальний за підготовку міста до опалювального сезону. Депутати не поддержали мою відставку. Ну депутати в час не ні один з проєктів. И на сессии было сказано, что расписано уже полномочия, по которым я отвечаю за подготовку города к зиме. Но вот сегодня, выйдя на работу, первый день после отпуска, в принципе, вот у меня на руках документ, именно сегодня только появилось это распоряжение, сегодняшние даты, по которым на меня возложены эти обязательства. Ну, это, вы же понимаете, что это просто игры, да? Игры, И была попытка там, назначить определенного человека заместителем, это попытка не не поэтому там было заявлено, что есть проект, о, о, распоряжение, оно подписано все. Ну, на самом деле распоряжение подписано только сегодняшним числом. В тим Сергей Сухомлин готовый подготовить место до опаливального сезона, а уже потом пить из посады первого заступника Житомирского міського головы. Если депутаты считают, что Сухомлин Сергей Иванович это единственный зам, который может подготовить город к зиме, значит я город к зиме подготовлю. Сегодня было проведено совещание, совещание с начальниками управления по плану подготовки города к зиме. И завтрашнего дня я начинаю объезд города и проверку готовности коммунальных предприятий, служб, школ и ЖЭКов непосредственно к отопительному сезону. Город будет запущен, тепло в квартирах житомирян будет, поэтому за это они могут не переживать. То есть ну, для меня этот вопрос принципиальный, то есть если мне поручили, поставили передо мной такую задачу, я эту задачу выполню».